Почему? Почему не проходит сухой кашель? Вот подхватили вы простуду, повысилась у вас температура. Вроде бы все как обычно, но кашель никак не проходит. Приступы такие сильные, что вы не можете спать. Приступы вплоть до рвоты. Почему так? Что это может быть? А это может быть коклюш. Об этой инфекции помнят в основном в детской практике. Вызывает коклюш такая бактерия, как Bordetella pertussis. И для коклюша характерны очень сильный приступообразный сухой кашель, вплоть до рвоты, приступы затяжные в ночное время, в дневное время и очень длительные. А почему возникают такие приступы при коклюше? А все потому, что Bordetella pertussis, которая вызывает коклюш, содержит токсины, которые очень сильно раздражают дыхательные пути, особенно трахею. Это дерматонекротический токсин, который вызывает некроз дыхательных путей, и это трахеальный токсин, который вызывает атрофию дыхательных путей и ресничатого эпителия, выстилки дыхательных путей. Вот почему при коклюше кашель никак не проходит, и он так сильно затягивается. И препаратами выбора в этом случае будет прием противокашлевых препаратов. Коклюш еще называется так, потому что вот этот кашель, когда эти приступы очень сильные, вплоть до рвоты, возникает такой свистящий звук на выдохе после кашля, который напоминает крик петуха. Поэтому коклюш называется коклюшем. Поэтому, если у вас в окружении имеются маленькие дети, потому что они чаще болеют коклюшем, и для них коклюш наиболее опасен. Если ваш сухой кашель никак не проходит и приступы очень сильные, обратитесь к специалисту и обследуйтесь на коклюш. Для этого необходимо выполнить мазки для выявления Bordetella pertussis в дыхательных путях или сдать иммуноглобулины М и G к Bordetella pertussis. И помните, что лучшее лечение – это профилактика. Поэтому выполняйте вакцинацию против коклюша вовремя, особенно если в вашем окружении есть маленькие дети, для которых эта инфекция очень опасна. Лечитесь грамотно, обследуйтесь вовремя и будьте здоровы!